Вот тот, кто хочет реализовать свои какие-то строительные фантазии, обращайтесь к Татьяне Малининой. Пожалуйста, ваши аплодисменты. Татьяна Малинина, пожалуйста, на сцену. Строительные фантазии, такого еще я никогда не слышала выражения. Строительные фантазии я тоже никогда не слышал, я это только сейчас придумал, здесь этого не написано, но я решил хоть немножко украсить, в общем, свою речь. И исполнит она песню Аллы Пугачевой и Кристины Орбакайте «Метель». Вот как раз своевременное, то, что сейчас, возможно, мы и увидим. Пожалуйста, Татьяна, вам микрофон. Всем добрый вечер. Всех поздравляю с наступающим Новым годом. Желаю всем, чтобы в ваших домах всегда было тепло, уютно, чтобы вы все были здоровы и счастливы. Закрывая дверь, я живу уже который год, и с тех пор отчет моих нечаянных потерь остановленный кого-то ждет. Прости, на пороге долго не томись, ведь теперь у нашей повторившейся любви станет сроком давности вся жизнь. Опять ведь спасибо всем за внимание. Спасибо.